Ой, я думал, меньше не бывает. Я маленькая думал, ну вот такая. Да ладно. Подожди, держи так. Держи так. Слушайте, хватит стебаться, у нас просто сахара никто Ой, не всем ест. покажу. Это сахарница для гостей. Еду уносит после первого. Давайте выпьем! Судя по сахарнице, гостей у вас тоже не Олег, бывает. пожалуйста, Олег. Лёш, Давайте. Лёш, подожди, сейчас нам нальют. Или нет? Там тоже налить надо. Да, погода Так, можно я встану? Just a moment, логическая, please. да. Да, Все да, завалило слушай, снегом. Ваня, Чего налить-то? Слушай, мы были Мне неделю наливать назад, ничего у не меня надо. получаса Лёха, оттаяло. короче, За сахар неделю. Навалило. есть, сахар Навалило. будет Да, есть, да. и сахар Ну, есть вчера, весь всегда. февраль не был снег. Да, считай. да, да, да. Вот он все, назад возвращается. Сахар Ну, есть, ладно, есть, это не сахар так будет страшно. есть. да. и сахар будет есть. Слушайте, ребят, прорвемся, я думаю. Да, конечно. Конечно, мы на зимней резине все равно. Не, я вообще имею в виду. У меня вообще-то летний Чтобы резин, мама, я мама. не знаю. Что что- она? А у нас вот всесезонные от бедности. Что все? Мам, Ты уже закупай. поменял, что у вас? Мам, вот Нет, вроде это бы всё от беду бедности. не ест. А, Закупай ты всё время сахар. одна едешь. Сахар у нас не ест Я никто, ем только на чуть. той, которую- На 10 Да. сахарниц. Да. Ему, когда он купил ее, поставили, он больше больше не Он снимал. нам- Ну страшно, мало Была. чего. Вспоминается Петрович. Едем мы с ней 80-е на Селиге. годы, точно? Она едет на машину за Вряд ли нами. будет Дереву потолок. едет. Шару, говорит, ну я не могу, говорит, она за Не мной будет едет, она мне изысков, не светит будет, дальним да. светом просто в лицо. А Ну, мы, ну, ну, где-то что часа ты 4 делаешь? утра. Много лица, да. Ну, блин, косой. Ему уже и так и сяк. Она в жопе у нас стоит и никак не уходит. На какой-то стоянке остановились. Пармезан Говорит, продали. Тань, дальний свет выключи. Вообще. Я думаю, Я не монастыря, знаю, который я как в салоне на- брала, лет 10 уже нет. Почему? И никто ничего не говорил. Я не могу. Пробоиной во рту Жанетта поправляла такелаж. И прежде чем идти в далекие пути, на берег был отпущен экипаж. Идут сутулица по темным улицам, и наши новые ласкают бриз. Они идут туда, где можно без труда найти себе и женщины вина. Где пиво пенится, где пики ленятся, и юбки узкие трещат по швам. Они идут в порт, подвозный теплоход, в сиянии своих прожекторов. И бой покинув борт, сошли гурьбою в порт 14 французских моряков. У них походочка, как море лодочка, а на пути у них таверна Кэт. Они пришли туда, где можно без труда найти себе и женщины, и жена. Зайдя в тот ресторан, увидев англичан, французы стали все разозлены. И кортики достав, забыв морской устав, они дрались, как дети сатаны. В Портфельтауне решает Браунинг, и англичане начали стрелять. Война пришла туда, где можно без труда найти себе и женщины, и вина. Где пиво пенится, где люди женятся, где люди узкие тащат по швам. Когда пришла заря, в далекие моря отправился французский теплоход. Но не видим гавани, и клюши новые залила кровь. И мне ходить туда, где можно без труда найти себе и женщины, и вина.